А прямо сейчас участники прямуют до Артура с минималиста. Я минималист. У меня в квартире не должно быть ничего. Артур сегодня уже побачил минималистичную квартиру Тетяны, Та он переконаний, что минимализм в его квартире больше вытонченный и больше заслуговує перемоги. Каждый из них что-то для себя найдет позитивное, которому что-то понравится. Я надеюсь, как минимум. Я знаю, что Артуру нравится минималистический стиль, поэтому что-то подобное я надеюсь увидеть в его квартире. Это очень любопытно мне лично, потому что он мой коллега по творчеству. Если брать психологию, допустим, легкие, то тут сложнее. Тут мы, допустим, ментально, да, понятия о жизни у нас очень разные. Да, в квартире Артура. Я ожидаю увидеть чисто мужской образ жизни. Привет! А, Танюшенька, заходи. Привет. Марина, заходи. Да-да-да, это я. Всегда пожалуйста. О, Левки, ты уже приехала, проходи. Здравствуйте, ваш дом. Здравствуйте, заходите. Я вас приглашаю в свою квартиру. Это моя кухня. Uh, ви можете осмотреться, пощупати, потрогать, приготовить собі їжу. Ну і думаю, остальные комнаты ви самі найдете, которые у мене есть, і оцініть їх. А я вас покидаю. Кухня Вартура дуже світла. У справді мінімалістичному ансамблі поєднані коричневий та білий кольори. Витяжка має незвичайну форму. Чи визнають красивою зручною таку кухню? Сьогодні три господині. Ну, мне кажется, что для холостяцкой квартиры здесь довольно-таки чисто. Конечно, конечно. Все убрано, Но, просто удивление. блестит. все это красиво, все это современно. И все это никоим образом не увязано с творческим человеком. У меня ассоциации возникли со сказкой «Снежная королева». О. Я в своей жизни встречала одного мужчину, который обладает качеством создавать тепло. Обычно холостяцкая квартира всегда и веет холодом. Холостяк – холод. Человек один живет, мне кажется, что ему не нужно столько пространства. Хотя это, наверное, совковое мышление. Пускай будет его много и побольше его у всех. А это Артурова спальня. Складывается впечатление, что тут нет не только зайвых вещей, а и некоторых необходимых. Є багато джерел світла, лінії ліжка прямі і чіткі, як і належить у стилі мінімалізм. Над ліжком дзеркальна натяжна стеля. Недаремно Артур розповідав, що така стеля навіює на нього романтичні спогади. Дуже романтично, коли ти лежиш в кроваті, займаєшся любов'ю з любимим чоловіком, і в потолки бачиш відображення самого процесу любві. І ну, знову у нас глянцеві потолки. И снова над, пастельные тона. Да, над лужами. Потолок, мне кажется, не совсем э, совпадает со, с остальными вещами по цвету, по стилистике. Просторно и, ну, по-моему, уютно. Хорошо. Опять свежо. Левке я скажу, что свежо. Элементы творчества, вот как для меня, они в данной квартире отсутствуют. Певец и ведущий. Творческий человек. Ну, творческого беспорядка, по крайней мере, нет. Понимаешь, как да. Я в такой спальне бы не спала. Это не мое. Девочки, скажу вам по секрету, что я хочу свою спальню. В Такую, спальню. какую я ее вижу. Это не моя спальня. Я должна всю свою спальню создать своими руками. Здесь нет жизни. Здесь просто квартира с определенным ремонтом и определенным дизайном. Для меня здесь ты не ощущаешь жизнь. Ванна в Артуровой квартире такая же сама светлая, как и все помещения. Сантехника має оригинальные формы с яскраво выраженными кутами. Это це целиком подкреслює общий стиль, что панує у квартире. Та жінкам це не здається дуже затишним. Вот даже в этой ванной я бы свой камень бы привезла вот такой размер и сделала бы то, что я хотела. Мне ничего здесь не мешает, но и ничего не задерживает. Если вы меня спросите, хочу ли я уйти, да. А кому-то Артур говорил, что вот я люблю брызгаться, а здесь нет шторки, по-моему, Тане. А у самого-то шторки-то и нет. Зато у него подсветка он какая. У него все стерильно. Да. как в операционной. Она вот настолько чистая, что вот э, жить в этой, в такой стерильности очень некомфортно. Вітальня поєднує сірий та білий кольори. Яскравий акцент. Це диван темно-коричневого кольору. Кімнатні квіти трохи емоційно зігріли жіночу компанію конкуренток. Все-таки не совсем здесь все так запущено в плане уюта, отсутствия женского начала. Все равно доминанта холостяк. Доминанта-то да, но цветочки спасают ситуацию. Да. У меня сложилось впечатление, как будто я зашла не домой, а зашла в какой-то престижный магазин, если честно. Вот если бы я не знала Артура, не видела его никогда, я бы представила. Голова, абсолютно поведенного на бизнесе, и человек, который 24 часа в сутки занимается только бизнесом. Все. Но он сказал, что это дом, где он, место, где он любит быть один. один. Ну, вот это, да. дом, и вот это оно дает, вот один. это есть одиночество. Вот да. все одинокое. Мне не хочется здесь оставаться. Ничего, чтобы удивило меня, вот как я шла в гости к творческому человеку, я не увидела. Ой, девочки, здесь есть что-то, я не знаю даже, как это назвать. Приличное или неприличное, в любом случае это оригинально. Не знаю, можно ли это брать в руки. Вот, тем не менее. Ого! Ага! Неожиданно. Для воспитания ну, нет. Не в спальню нужно перенести. Девочек или мальчиков. Не знаю, кого-нибудь. Ну, побачим, чи наважаться девчата розпитати про батиху господаря. Час оглядин до біг кінця. Мы даже, вот этот Возь аксессуар, мы велико, хотим знать, какое его применение. Ну да. давайте спрашивать, я вам все расскажу. Вот он спрашивает тебя. Вот справа а тебя мы все вместе не можем, да, а рас рассказать. вот Мы не считаем, нет. что его нужно в спальню. я потом отдельно поговорю с А, это понятно. А это для нас ты приготовил. Это для нас ты приготовил. Это психологическая давка. Конечно. Понятно. Ну как вам говорить? У нас с этим сложились, да, пожелания. Вот, любви, и любви, и любви, чтобы пришла сюда любовь, согрела. И вот чтобы вот, ты ощущал это, что мы тоже зашли? Здесь любят, да, да, да. здесь любят и любят, вот это. Я думаю, здесь что-то добавится, но добавляется это с человеком, который здесь это добавляет. Наверное, это женщина. Мы так предположили все-таки, скорее всего. Не мужчина же. Пока что только женки конкуренты может наполнить квартиру энергией хороших оценок. Я ставлю в квартире Артура 12 баллов. Оселя Артура видалася Левкії дуже практичною. Все ж вона не хотіла б тут ані спати, ані жити. Всього 12 балів. Я ставлю квартирі Артура. оцінку 12. маші не сподобалася надмірна стерильність. Для неї це некомфортно. Однак, загалом вона почувалася непогано. Всього 12 балів. Я ставлю квартирі Артура 12 балів. Одноголосно. Знову 12 балів. Всього Артур зібрав 36 балів, а значить, не наздогнав квартири Тані та Марії. Це програма Дім на заздрість усім. Чотири оселі змагаються між собою за звання найкращою. Ви хочете побачити, яка на